Ну, игра для нас была на самом деле принципиальная. Все ребята настраивались на то, чтобы победить, как таково. Видимо, где-то расслабились, не потому что изначально Южно с первой четверти взял инициативу на себя и не отпускал до последней четверти, как таково. Все пытались кому-то доказать что-то, показать свои, свои профессиональные качества, и на этом, в принципе, мы провалились. Множество... Но что дали забить множество свободных атак, тем самым упустили момент сократить отставание. В принципе, по статистике вроде вроде мы ничего такого не проиграли, там буквально в пару может в пару там очков в подборе в потерях как такового, а в игре ну это совершенно совершенно разные игры, нежели мы играли с Запорожьем и сейчас с Южным. Спасибо. Поздравляю, Химик. Хорошая игра. Про свою команду могу сказать, что мы играли очень плохо. В первую очередь в защите. Мы в сезоне показывали неплохую защиту. Сегодня мы ее полностью провалили, пробовали несколько видов защиты, ни одна не работала. Могу сказать только одно. Сегодня не было команды. Сегодня был набор игроков, с амбициями, которые хотели что-то доказать. Не знаю, они уже доказали много, попали в финальную часть. Здесь надо собраться, играть вместе, и играть друг за друга, спиной, спину, плечо к плечу, спина к спине. Сегодня этого не было. Сегодня был набор индивидуальных игроков, поэтому проблемы тут постараемся ее решить в следующей игре. Ну, в первую очередь я хочу поздравить с победой нас спасибо что все пришли кто смог болели это очень приятно это помогает нам более энергии заряжаемся но ну, и сами мы очень сильно подошли с самого начала мы их поджали где-то нас играли, разбили их защиту пресс и настраивались вообще на эту игру с самого начала добрый вечер спасибо большое нашим болельщикам да После пятой игры с Днепропетровском очень приятно видеть полный зал и видеть поддержку, которая действительно нам очень сильно помогает и несет нас как в хорошие минуты, понятно, так и в какие-то отрицательные моменты, когда допускаем какие-то ошибки. Поэтому спасибо большое болельщикам и ждем их в понедельник да, еще в большем составе. Потому что эта вторая игра будет очень важная. И игра, если говорить по сегодняшней игре, то да, мы выполнили Понятно, может быть, не все, но большую часть того, что мы тренировали, договаривались. Сейчас нужно эту игру проанализировать и готовиться к следующей игре, и думать только о том, что счет 0-0, и все. Есть вопросы к тренеру? Тогда у меня вопрос. Такая большая разница в первой встрече в пользу «Химика» не не, ну, не существует ли такой опасности недооценить следующей игре? нет я думаю что знаете как это финал тут я думаю это глупо если недооценивать потому что все прекрасно понимают да сегодня пошло чуть лучше может следующее не пойти но в первую очередь нужно все делать от защиты то есть стараться минимизировать глупые ошибки и глупые очки которые мы дали Киев Баскету и безусловно нужно это ну и моя работа да для того чтобы Поэтому уже, уже поговорили в раздевалке о том, чтобы не было никаких расслабленностей, никаких там недооценок и все остальное. какой можно говорить недооценки в финале, если Кит Баскет отличная команда, супер ростер э, играет в финале. Какая да, тут надо выходить, настраиваться и драться до последней капли?